Так, друзья, смотрите, ну, ту корзину я вам показал, вот эту я забрал сейчас посылку с почты, я ее даже не вскрывал, видите, но я свой адрес там не буду показывать вам. Сейчас мы ее вскроем при вас и посмотрим, какую взамен прислали корзину. Так, что-то лежит, это уже хорошо. Упаковали добре. Так, что, опять замазанная, блин. Да нет, вроде. Сейчас распакуем. О, прямо на вид так хорошая бумажка такая. Так, опять в этой хрени намазаны. Так, сейчас я возьму нож или отвертку большую и сразу поковыряю вот эти вот места, посмотрим с вами. Так, взял отвертку, смотрим. Ну, корзина хорошая, смотрите. Так, где тут? Видно, да, что они намазали прямо по грязи ее, но износа нет. Вот в этих местах, в рабочих местах дисков сцепления выработки нет в этот раз. Так, по зубьям. Зубья изношены слегка. Также есть наклон в ту сторону. Но это после отмывки. С вами все увидим. Так, ну и храповой механизм. Пока не видно, что там происходит. Так, ну это уже вроде как рабочая корзина. Будем ее ставить. Сейчас будем отмывать опять. Так, друзья, ну что, следующий день сборки двигателя. Вот номер его 308. Не буду заводской показывать, переворачивать долго. Так, этап сейчас какой? Сперва не хотел сделать съемку, но думаю покажу, мало ли. Поршня, которые здесь стояли, вот они у меня были упакованы отдельно, и каждое колечко я переупаковывал отдельно. Видите, верх правый поршень, низ правый поршень, потому что цилиндры у нас не новые, они не точились. И необходимо устанавливать, так скажем, поезженные кольца, притертые уже, хоть даже пускай немного, но на те же места, чтобы не было второго процесса притирания колец и прочего. То есть это негативно. Всегда, если поработали кольца, мы их ставим так же, как они стояли. Новые сепараторы, смазанные сейчас в масле. Вот, поставил стопорное кольцо с внутренней стороны. Ставим поршни замками на выхлоп. Не смотрите на эти стрелки, вообще абсолютно. Китаёзы делают все что угодно. Тюменские, там, челябинские поршни. Не делают у нас челябинские поршни. Не смотрите на эти стрелки, смотрите на стопорные штифты. Это будет самое правильное. Если сомневаетесь, возьмите, ставьте поршень в цилиндр. Сперва замками на выхлоп, а потом вот так, замками на впуск. Вы увидите, что когда стоит замками на впуск, вот сделали вот тут вот пометочки себе. Вот здесь один стопор, тут второй стопор. Если поставите замками на впуск, они просто будут в окна попадать. Это не трудно. Просто включайте голову. Не нужны вам стрелки эти. Так, дальше. Сейчас будем немножко нагревать поршень. Пальцы я использую новые. В одних из видео я показывал. Вот зеленый, это 14.0 палец. Шатуны у нас перепрессованы под USS. Я проверил. Они здесь с хорошим зазором, эти пальчики. Все как нужно. Так, все эти трущиеся детали смазываем, бабушки поршня при запрессовке пальца. И сейчас будем немножко нагревать его, поршень, и вставлять пальчик. Поехали. Так, еще один момент, друзья. И в прошлом видео, в 7-м выпуске по сборке этого двигателя, я показал, что здесь износ зубьев корзины сцепления. Вот, если видно, они наклонены. Но проблема была, главное, не в этом. У меня просто выключилась камера. Я не смог сказать. Сейчас я вам покажу. Так. Сейчас возьмем каску. Вот, смотрите, вот здесь. Так, где? Ага. Так, смотрите, вот здесь. Видите, какой износ корзины? Вот.
вот здесь. Это все от дисков Атлант, которые вы ставите с металлическими усами. Эта корзина проехала не столь много. По этой причине, в принципе-то, я ее и забраковал. То есть не потому, что там зубья слегка изношены, она бы поработала какое-то время, даже вот до конца сезона, может быть. Вот. Но так как изношены вот эти вот пазы с выработкой, то диски сцепления будут клинить здесь. И нормальной работы я не смогу добиться. Поэтому корзина однозначно под замену. Так, ну а мы будем устанавливать поршень. Так, установили пальчик с нагревом. Далее осматриваем стопорный канал, стопорную проточку. Очищаем при необходимости. Ну, здесь все в порядке. Я заранее проверял. Но тем не менее не будет лишним. Так, можно продуть компрессором. Так, продули компрессором. Еще раз осматриваем, что палец у нас сидит как нужно. Есть место для стопорного кольца. Дальше берем стопорное колечко и устанавливаем вот этими усами вниз. Так, установили стопорное кольцо, проверили легкость перемещения поршня. Оно должно быть вот таким. В том числе не должно быть зазора на пальце болтанки, так называемые. Вот, у нас здесь все в порядке. Все, далее ту же самую процедуру проводим и с правым поршнем. Устанавливаем кольца, стопорное кольцо внутреннее, нагреваем, устанавливаем пальчик, ставим стопорное кольцо. Далее будем одевать цилиндры. На цилиндрах я, наверное, тоже вам сниму небольшой. Остановлюсь на этом моменте. Так, еще один момент хотел осветить. Если мы устанавливаем поршни, те, которые уже стояли, и они поездили какое-то время, то в обязательном порядке вот эти вот канавки под кольца, так как они имеют нагары, их очищаем тщательно. Делаем очистку. Можно и днище поршня очистить. Просто вот этот нагар, который образуется на поршне, он задерживает в себе топливо, топливно-воздушную смесь, может происходить детонация, другие неприятные эффекты. Ну, здесь мало. Так, но вот стопорные кольца в обязательном порядке. Их нужно очистить без фанатизма, аккуратно. Можно деревянными палочками и так далее. Так, обильно смазали поршень с кольцами и цилиндр внутри. Вот, и будем сейчас одевать. Не забываем ставить прокладку. Итак, продолжаем. Далее помпа. Помпу я перебрал. Здесь стоят новые подшипники СКФ. Сейчас нужно определиться, с каким сальником мы будем ставить. Вот я взял побольше и поменьше. Сейчас мы замеряем. Так, меряем кромку. Не забываем, что здесь в конце скругления чуть ли не полсантиметра. Здесь ровно 10 показывает нам. Вот этот сальник у меня, по-моему, десятка, вот как раз он, 9,5. Ну вот его и установим, потому что второй, можно и этот, в принципе, здесь семерка, по-моему, да, можно и его, потому что здесь край, он скруглен, здесь фаска, и в принципе-то там, что я поставлю 9, что 7, роли никакой. Сейчас вот так замерим от фаски. 8 получается от фаски. Так что никакой разницы. Сейчас запрессую сальник, предварительно набив между кромками титола. Вот. И смазав кромку герметиком, чтобы он уплотнился и лучше держался. Также вот здесь на этой части
очень острая кромка. Ее нужно скруглить. Я возьму либо алмазный надфиль, либо возьмем вот такую вещь. И с помощью нее чуть-чуть обработаем краешек. Совсем немножко. Все, поехали. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tattle my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn. Итак, помпу мы собрали. Все прекрасно вращается. Дальше по поводу корзины сцепления. Прислали другую, да, я уже говорил об этом. Ее нужно отмыть. Сейчас будет чистовая мойка. И самое важное, это то, что здесь изношен заводной храповой механизм. Вот эта звезда, она, видите, здесь в зубе изношен. Ну, начало износа. Корзину подготовили, отмыли. Дальше одеваем звездочку, так как цепь у нас новая, все это нужно в сборе собирать. Здесь я предварительно отрегулировал зазор корзины относительно передней звезды. Не забываем шпонку, волнистую шайбу. И аккуратненько так начинаем монтировать. Так, чтобы корзина у нас не переваливалась, можно что-нибудь здесь вставить. И потихоньку затягиваем звезду. Далее обезжириваем гайку. Не забываем стопорную шайбу. И я все это дело дополнительно сажаю вот на такой фиксатор. Можно красный, можно синий. Все, поехали. On yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you... Так, дальше что делаем? Затянули, да, шестерню коленвала. Здесь гайку, корзина сцепления, левая резьба. И проверяем, чтобы центральная часть у нас вращалась легко. Если она не будет вращаться, у вас сцепления не будет. Это часто приходит в мотор, моторы в ремонт и там втулковый не тут ставят. Вот здесь, видите, все легко как бы от руки вращается у нас. Так, дальше. Карбюратор.
ПВК, он резиновый здесь, с помощью резинового переходника сделан. Это нужно все очистить. Далее, что по карбюратору? Я владельцу сказал, что вот такие карбюраторы, их нужно очень грамотно настраивать. Для этого требуются ходовые испытания, возможно, даже не один день. Потому что точно настроить топливную смесь, когда карбюратор разрабатывался не под этот двигатель, проблематично. Нужен некоторый объем жиклеров и так далее. Вот. Я предложил владельцу поставить родной карбюратор, либо несколько позже заняться вот этим. Но родной карбюратор нужно покупать, у него его нет, ижевского. Покупать он его не захотел. Я ему обозначил эти риски, которые могут быть связаны с тем, что неправильно будет топливная смесь настроена, например, слишком бедная, либо слишком богатая. Слишком бедная приведет к задирам в цилиндрах, к приклиниванию двигателя и так далее. Он сказал, ставь этот, который есть. Но его право, я предупредил об этом. Все, отмываем, будем собирать. Так, поставил временно впускной коллектор, вот так вот на шайбы и так далее. Не смотрите, это будет все переделываться. По поводу дисков, смотрите, видите, они синие здесь. Все посинели. То есть сцепление буксовало. И это вот на таких вот дисках Атланта, или как их там любят называть, которые корзину разбивают. Мы не будем заниматься такой фигней. Мы будем ставить родные диски. Вот новые. Мы их на плоскости немножко притрем. Возьму зеркало, постелю наждачку. У меня есть большие листы. И притрем вот эту плоскость, чтобы максимально был прижим. И поставим также, я заказал вот такие вот металлические. Мы их тоже проверим все. Ну, предварительно вроде бы и ничего, знаете, вот так вот если делать, там есть парочку гнутых, но мы выберем, я специально с запасом там взял. Мы их осмотрим также на плоскости, на зеркале и установим. Все, поехали. Итак, подготовили феррадошки. Видно, да? Что они имеют теперь такой вид. С обеих сторон, естественно. Так, и металлические диски. Я здесь их проявил. Немного есть искривления, но надеюсь, что сейчас выберем. Один диск вообще не пригоден для установки. Сейчас я его покажу. Так, вот он. Здесь виден буртик. Вот он. Вот. Его ставить нельзя. Ну, ничего, найдем, поставим.
Так, все. Первым ставится толстый диск, проточкой вниз. И поехали. Ферродошка, металл, ферродошка, металл. Ничего как бы тут сверхъестественного нет. Сейчас соберем сцепление. Потом чуть позже включусь далее. Так, ну что, сделал я пробный пуск, вы все видели. Теперь будем менять вот эти вот шланги старые, советские, которые уже давно все потрескались. Будем их менять. Болты я тут поставил родные. Эти плоскости я зачистил уже давно. Так, будем собирать крышку без герметика пока, потому что, скорее всего, придется еще раз ее снимать и настраивать вот эту плоскость сцеплением. Шланг будем использовать Gates. Вот здесь он у меня хороший шланг. И вот сейчас он, конечно, подорожал, там больше 1000 рублей за метр он стал стоить. Ну ничего. Все. Ну и в принципе-то как бы можно уже будет и отправляться к заказчику, монтировать на шасси и пробовать испытывать, настраивать.
Так, друзья, ну что, вот у меня вот такой вот бардак сейчас на столе в связи с работами. Но двигатель я собрал, сконфигурировал. Осталось здесь докупить хомуты. Их нужно 10 штук примерно. Можно парочку с запасом. 16-25 оказались маленькие, которые были в комплекте. Не на все места они получилось их одеть. Давайте чуть-чуть покрутим. Все. Здесь SDI зажигание. Я его предварительно выставил настройку, но на шасси будем уже отстраивать более точно. Полуавтомат также можно уже вот так без рамы делать. Все, друзья, следующее видео будет уже у заказчика, как мы его устанавливаем на мотоцикл и делаем пробные поездки. Всем всего доброго, подписывайтесь на канал. Всем спасибо, друзья, что вы со мной. Всем пока.